Так, ребята, едем на гараж, посмотрим, что там у нас. Так, приехали. Так, смотрим. Должны были крыло привезти с Ниццана. Так, посмотрим. Холодно как-то. Вот такой вот в ремонт крыло поступило. Такое маленькое повреждение. Посмотрим, что можно сделать. Давай, хорошо. Так, наша бритва. Так, 5 градусов. Свет сейчас. Так, будем топить печку. Приступать к работе. Так, все в процессе снимем, покажем, как мы это делаем. Приступаем. Так, тут ржавые кастрюли будут только сквозная, возможно. Как уже делаем. Тут так идет. Оказывается, и низа нет. Надо что-то будет делать. Так, расшлифовали крыло, получились дырки. Вот такие вот. Так. Тут одна появилась. Здесь хрень. Тут больше его почищали. Наверное, будем вырезать всю ржавчину полностью. Так, кантика, наверное, оставим, чтобы было чего плясать дальше, в дальнейшем. Так, картина снаружи. Вот такая картина внутри. Мы так и вырежем эту всю ржавчину отсюда. Ладно. Будем смотреть.
Trump's the motherfucker.